Этого дня ждали давно и с большим нетерпением. 14 января в новой художественной школе, единственной и уникальной в республике, начались занятия. Торжественная линейка собрала полное фойе детей и родителей. Восторженные взгляды учащихся, напутственные слова преподавателей. Приятному событию был рад каждый, в том числе и педагог изобразительного искусства Надежда Малыгина. Порог новоиспеченной школы она переступила в новой должности – заместителя директора по учебно-воспитательной работе. Для выпускницы детской художественной школы это событие стало особенно важным и радостным. Впечатления, конечно, у меня масса. Во-первых, эстетический вид, во-первых, архитектурное строение само по себе. И вся обстановка внутренняя, весь интерьер, это, конечно, отвечает всем современным требованиям. А все новые технологии, которые на сегодняшний день существуют, здесь присутствуют. Поэтому работать здесь для преподавателей и учиться для детей, мне кажется, здесь одно удовольствие. По окончанию линейки учащиеся разошлись по кабинетам, а для гостей была организована экскурсия по школе. Было чем удивить и обрадовать горожан. Просторные классы, новое оборудование. Все соответствует современным стандартам образования. Для вас, как вы уже говорили, администрация города, правительством Республики Башкортостан предоставлен такой прекрасный компьютерный класс, оснащенный достаточно мощными современными компьютерами, позволяющими работать в графических редакторах. Художественная школа приняла в свои ряды 500 учащихся. Прививать детям любовь к искусству будут 22 педагога. У нас всем известно, в городе было 2 художественные школы. Башкирская детская художественная школа, детская художественная школа. И вследствие того, что было построено новое вот это замечательное здание, как мы говорим, уникальное здание, для эффективности расходов было решено 2 старые школы ликвидировать. Дети, естественно, должны быть переведены в нашу школу, они переведены, 2 школы ликвидированы, а педагогический состав принят в новую художественную школу согласно положению о замещении вакантных должностей. Все преподаватели, которые соответствовали квалификационным требованиям, выдвинутым в положении, были приняты. То есть это педагоги с большим опытом работы, с категориями, с какими-то своими проектами. В художественной школе дети будут заниматься по таким направлениям, как дизайн и моделирование, компьютерная графика, живопись и рисунок. Ребята смогут научиться художественной обработке дерева, будут создавать шедевры из глины и не только. Я в художественную школу хожу 4 года. Сначала у нас преподавала Елена Сергеевна, а теперь Арсланов Ильдар Зафарович. Обстановка другая, освещение более яркое. Мольберты? Мольберты тоже удобные стали. Как заверили в художественной школе, в новом учебном году планируется открыть еще несколько направлений, а выставочный зал порадует почитателей искусства многочисленными выставками. Луиза Мустафина, Рустам Имангулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.